Друзья, привет! Сегодня у нас в гостях вот такой вот прекрасный, чумазый, но от этого не менее прекрасный автомобиль BMW X6M. И приехал он к нам на определенные доработки. В целом владельца устраивала токовая заводская мощность автомобиля, но, так сказать, не хватало перца, не хватало фана. И сегодня мы проведем ряд доработок, которые нам позволят это все дело получить. А если быть точнее, то после установки бескатализаторных даунпайпов у нас появилась ошибка на панели приборов, которую нам нужно убрать. Отключим контроль катализаторов и добавим функцию прострелов, или как ее еще называют в народе, попкорн, попсенбэнгс, неважно. Сейчас предлагаю оценить, как машина звучит в стоке, а потом посмотрим, что же будет после наших работ.